Итак, здравствуйте, с вами Рида Таро, и давайте посмотрим, что гремит, что стучит, что войдет в вашу жизнь. Да? Убираем негативные мысли, настраиваемся на расклад. Сейчас уже почти у нас 12 часов ночи. Я для вас делаю расклады. Что гремит? Что для вас гремит? Король мечей, который очень сильно думает о вас. Мужчина решительно настроен, грандиозно настроен. Вот что гремит. Здесь мужчина идет, знаете, такой, ого-го, палец в рот не клади. Резкий, стремительный, знаете, злой какой-то мужчина к вам идет. Вот. Что гремит? Что стучит? Что стучит? Дорога. Здесь у кого-то кто-то поменяет дорогу. Что стучит? Общение у кого-то, заключение договоров. Да? Здесь кто-то к вам приедет. Если было с кем-то здесь разногласия, да, башня, пауза, блоки, да, черные списки, то вы помиритесь. В финансовой сфере будет прорыв. Кто-то поменяет работу, найдет себе более достойную. Что ворвется в вашу жизнь? Что ворвется в вашу жизнь? В вашу жизнь ворвется напряженная ситуация, да, разбитое сердце. И вы будете уходить от этого. От одиночества, от напряженной ситуации, да, кто-то может вас расстроить, да, из-за чего-то придется переживать, да. И чего не избежать? Чего вам не избежать? Известие от короля кубков, да, который мужчина вас любит, да. Вы выйдете из напряженной ситуации, кто-то выйдет из треугольника, кто-то от разбитого сердца, от разочарования, от одиночества. Здесь еще мужчина вам напишет письмо. Какая удача вас ожидает? Какая удача вас ожидает? Здесь я хочу сказать, вы узнаете какую-то тайну по справедливости, да. Узнаете какую-то тайну. О каком-то вранье. И еще. Что уйдет от вас? Вы здесь пройдете трансформацию, да? Здесь на что-то вам придется открыть глаза. Затянувшаяся ситуация. Здесь, если ваши дети в чем-то вам помогут, на что-то вам приоткроют глаза. Здесь, если что-то никуда не двигалось, да, здесь у вас будут хлопоты. Что-то вы здесь будете делать, да? Обдумаете все и будете принимать важное решение. Да, здесь вы примите, возможно, кто-то поменяет работу, здесь, возможно, у кого-то нужно будет прикладывать усилия, чтобы добиться своего результата. Здесь я хочу сказать, вы добьетесь своей цели, и это вас ждет успех. Изменения будут в вашей жизни. Изменения будут в лучшую сторону, да. Будут перемены. С чем это связано? Здесь с тем связано, что человеку было очень дорого, да. Здесь будут планы. Человек будет строить планы на будущее, связанные с дорогой. Возможно, будет думать о какой-то дороге, да.
Или вам придется куда-то поехать, да, здесь. Да, будет встреча, будет радость. Здесь вас ожидает, может, встреча со своими родственниками, поедете, да. Я хочу сказать, здесь не нужно сомневаться, нужно брать и ехать. Что еще вас ожидает? Что еще вас ожидает? Угу. Здесь нужно будет одна женщина более старшего возраста, да? Еще одна женщина, может, сестра, мама, свекровь, может, да, заловка. Но здесь, я хочу сказать, нужно будет, тяжеловато, конечно, будет здесь, да, вам приложить усилия, я хочу сказать. Вот так, что-то взвалить на себя, связанное, что-то кому-то помочь придется. Что еще вас ожидает? Колесо фортуны. Да. Высшие силы вам дадут шанс. Чтобы, знаете, высшие силы вам дадут шанс. Вы где-то что-то в чем-то сомневались, ну, знаете, будут перемены в работе. Кому-то будет дополнительный заработок. У кого-то будет очень много общения. И вы будете строить планы на будущее. Что еще вас ожидает? Финансовая помощь. От кого-то придет финансовая помощь. Здесь кого-то ожидает новая работа, новые перемены, да, новый заработок, что-то легкое. Здесь вы очень много стояли, как бы на якоре, да, никуда ничто не двигалось, да. Но здесь вы сделаете правильный выбор. Угу. Что-то закроетесь, то, что вам общение с третьими лицами, да, что еще? Здесь предпримите решительные действия, ваши дела будут процветать, вы будете императрицей. Еще колесо фортуны. Вы тяжелый прошли очень долгий путь, да, и вас ждут перемены. Ждут перемены, причем очень счастливые. Эти перемены связаны с третьими лицами, да, и будут люди, которые вы, знаете, сомневались, возможно, да, стоит ли, может быть, заключать договора или прислушиваться к третьим людям, да, вы сделали выбор все-таки, да, сделали выбор, что-то отрезали, да, как вы раньше жили, может быть, и решили все-таки идти вперед. Но я хочу сказать, тяжело придется, да, тяжело придется, но это ваш шанс. Какие-то третьи лица или знакомства с третьими лицами, может быть, это те люди, от которых очень многое зависит, да, они вам помогут. Тяжеловато будет, но колесо фортуны у вас впереди. Вот так. С вами была Эрита Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Кому нужны личные расклады, я буду рада вам сделать. Да, придется очень много взвалить, взять ответственность. Тяжеловато будет, да, эмоционально и финансово. Но вас ждут перемены в лучшую сторону. Вы этого очень долго ждали. Этих перемен вы заслужили. Вы очень долго ждали. Будет исполнение желаний. Вот так. И будет примирение. Или это вам будет нравиться. Угу. Вот так. Будьте уверены, что все, что не делается, все к лучшему. Я вас всех люблю, обожаю. Всем пока-пока.